Сидор Нургажевич, здравствуйте. Здравствуйте. Первый вопрос. Последние недели мы были свидетелями, так скажем, целой вереницы неконституционных решений при формировании власти в Киргизии. Как вы можете это объяснить и ваше отношение к этому? Поддерживаете вы или не поддерживаете? Наше государство пережило две революции. Впервые в 2005 году, во второй раз в 2010. В обоих этих случаях кыргызская государственность выходила из конституционного поля и затем в течение полугода-года постепенно, с трудностями, входила в конституционное поле. Ранее вы говорили о том, что готовы участвовать в предстоящих выборах, учитывая, что впереди у нас сразу два процесса выборов, парламентские и президентские. Готовы ли вы сейчас подтвердить вашу готовность участвовать в этих выборах? Согласно главному закону страны, лицо, исполняющее обязанности президента, не может участвовать в выборах. В настоящий момент в парламенте готовятся изменения в законодательство о выборах парламента и президента. Если в результате этих изменений законом будет позволено участвовать в выборах, я пойду. Но пока еще рано об этом говорить, решение по этому вопросу еще не принято. Во время последних событий мы работали не только в парламенте, но и на улице, общались много с людьми, и сложилось такое устойчивое впечатление, что вы стали для этих людей, которые выходили на улицы, своего рода знаменем, которое они подхватили, с которым шли вперед. Как вы себя ощущали в этой роли, ощущаете теперь? Было объединение всех оппозиционных сил, которые требовали отставки президента страны. Были недовольства и выступали против выборов по партийным спискам. Все простые граждане страны меня поддержали. Это происходило не только в столице страны, но и в отдаленных регионах. Чувствуя поддержку и доверие всего народа, я взял все под свою ответственность, чтобы исполнить чаяния граждан страны. Когда в Киргизии окончательно сформируется вертикаль власти, и страна будет готова к выполнению своих международных обязательств, в том числе финансовых обязательств перед Россией? На сегодняшний день вертикаль власти в стране существует, потому что Жогорку Кенеш, Верховный Совет, функционирует и официально утвердил меня премьер-министром страны. Вчера прошла официальная церемония, и мне был предоставлен статус исполняющего обязанности президента. Таким образом, вертикаль власти была полностью восстановлена. Ну а если говорить о наших обязательствах перед Россией, все отношения, финансовые и прочие обязательства Кыргызской республики перед Российской Федерацией будут выполнены в полной мере. Никаких изменений не будет, а если и будут, то только по взаимной договоренности. Как вы лично рассматриваете роль России в прошлом и будущем Киргизии? Какие в этом направлении планы? Я до этого говорил и сейчас скажу, что с Россией нас связывает более чем 1,5-столетняя совместная история братских и дружественных взаимоотношений. Мы были вместе до сих пор, будем вместе и впредь. Наши отношения с Россией хорошие и в будущем также будут хорошими. Нас с Россией многое связывает, и мы не можем быть в стороне от России и геополитически, и в военном сотрудничестве, и экономически. Мы участвуем в ЕАЭС, в ОДКБ. У нас другого пути нет. И с другими государствами мы будем сотрудничать на равноправной основе. И если будет двусторонняя заинтересованность, то мы будем претворять это в жизнь. Но самый основной наш стратегический партнер – это Россия. Это я с уверенностью могу утверждать. Спасибо большое за ответы на вопросы. Не за что.